Сегодня мы познакомимся с Ладожским озером, вторым по величине в России после Байкала, о котором мы рассказывали в нашем самом первом сюжете рубрики «Регионы России». Доброе утро! На часах еще нет 6 утра. Мы находимся в Петербурге, культурной столице России. Сейчас здесь время белых ночей, поэтому совсем не хочется спать, и мы решили использовать это время для путешествий. Сегодня мы отправимся в очень интересное место. Давайте же скорее сядем на поезд, чтобы не опоздать. Мы расскажем вам о самом крупном пресноводном озере Европы, которое одновременно располагается в двух субъектах – Ленинградской области и Республики Карелия. Дорога предстоит очень длинная, около 4 часов, и сейчас мы уже преодолели половину пути. Мы выехали из Санкт-Петербурга и на скоростном поезде «Ласточка» отправляемся в Сартовалу. Первый поезд в таком направлении отправился совсем недавно, в декабре 2018 года. Тогда первых пассажиров в Сартовале встречал весь город. Сейчас в день ходит по несколько поездов, поэтому, если вы будете в Санкт-Петербурге, обязательно рекомендуем вам выделить время и провести выходные в Республике Карелия и обязательно посетить Сартовалу. Когда вы прибываете в Сартовалу из Санкт-Петербурга на скоростном поезде «Ласточка», у вас есть возможность сделать небольшую пересадку, буквально 10-15 минут, и уехать в горный парк Рускеала. И хороший лайфхак от опытных путешественников. Если вдруг по каким-то причинам вы не смогли или забыли купить билет, вы можете сделать это у дежурного проводника. И, как показывает практика, стоимость поездки становится намного меньше, но намного приятнее. Карелия – это рекордсмен по многим показателям. На ее территории находится более 60 тысяч озер и проходит более 27 тысяч рек. Вы можете перенестись назад в историю, посмотреть, каково это было путешествовать по железной дороге во времена имперской России. И у вас также есть уникальная возможность подглянуть за машинистом. В поезде установлены камеры, где вы можете посмотреть, как осуществляется управление поездом. Добро пожаловать в жемчужину Северного Приладожья – горный парк Рускеала. Это символ возрождения карельской земли, а также символ воссоединения человека и природы. На территории парка у вас есть возможность исследовать пешие, подземные и водные маршруты. Если вы любитель экстремального вида спорта, то также вы не заскучаете здесь. Из года в год здесь добывался различный мрамор, в том числе знаменитая порода цвета белых ночей, которая была использована в градостроительстве Санкт-Петербурга. Это единственный комплексный памятник природы и истории горного дела России и Финляндии. Его главная достопримечательность – мраморный каньон, разработки на территории которого начались еще в 17 веке. Добытый там мрамор использовался для облицовки Исаакиевского собора, Зимнего и Мраморного дворцов, Михайловского замка, Казанского собора, а также в середине 20 века для отделки станций петербургского метрополитена Приморская и Ладожская. Будучи в горном парке Рускеала, мы рекомендуем вам не только пройтись по лесу, изучить голубые лагуны, но также обязательно советуем вам посетить вертикальные шахты и подземные штольни. Первые поселения монахов появились на острове еще в начале X века, а датой основания Валаамского монастыря считается год крещения Руси. Сартовала стоит на берегу озера Ля-Пярви, которое находится позади меня. Оно входит в акваторию жемчужины Ладожского озера. Сартовала меняла свое название целых 3 раза, а также принадлежала карелам, шведам, финнам и России. Город несколько раз переходил из рук в руки. Именно поэтому здесь вы можете встретить уникальное переплетение культур и народностей. Гуляя по городу, вы проноситесь сквозь 3 эпохи сказочного карельского быта. Сартовалу вполне заслуженно называют самым финским городом России, музеем финской архитектуры и столицей Северного Приладожья. На одной улице можно встретить старую сохранившуюся планировку, здания неоклассицизма, а также деревянные дома, которые всегда были ключевой особенностью финской культуры. Сартовала – город, представляющий собой настоящую историческую ценность и имеющий необыкновенно интересное прошлое.
Город располагается на северо-западном берегу Ладожского озера с двух сторон залива Ляпярви. Всего 270 километров отделяет Сартовал от столицы республики Петрозаводска и 50 километров от границы с Финляндией. В Волховском районе Ленинградской области находится поселок Старая Ладога, самое древнее из поселений восточных славян. Именно от Старой Ладоги, а не от Новгорода, пошла земля русская. Годом основания поселения считается 753. До XVIII века город назывался просто Ладога, и только после того, как рядом было построено еще одно поселение, получившее название Новая Ладога, было добавлено слово «старое». Ладожское озеро получило свое имя от названия поселения. Со Старой Ладогой связано много событий. Отсюда начинался путь из варяг в греки, и в 862 году именно здесь стал править Рюрик, а уже потом он перебрался в Новгород. Здесь также, по преданию, встретил смерть вещий Олег. В 70-х годах 20 века в Старой Ладоге открыли историко-архитектурный и археологический музей-заповедник. Раскопки ведутся до сих пор. Также там ежегодно проводится фестиваль по раннему средневековью «Старая Ладога», на который съезжаются реконструкторы, кузнецы, музыкальные группы. В рамках фестиваля проводятся показы исторических костюмов, рыцарские поединки, а вдоль Варяжской улицы выстраиваются торговые и ремесленные ряды. Губернатор Ленинградской области Александр Дрозденко специально для нашего сюжета рассказал о ближайших планах развития Ладоги. Задача сделать из Новой Ладоги такой хороший туристический центр. Вообще я так вот представляю туристический маршрут, когда судно ушло из Санкт-Петербурга, Невский пятачок, музей Прорыв, Шлиссербург, Новая Ладога, Старая Ладога, Волхов, ну и дальше по маршруту. Кстати, именно сегодня, в день нашей экскурсии на Ладогу, состоялась пресс-конференция на тему реставрации памятников истории и культуры Ленинградской области, где на вопросы всех желающих ответил председатель комитета по культуре Ленинградской области Владимир Цой. Мы также задали свой вопрос о том, какие меры предпринимаются по сохранению и реставрации памятников природы в окрестностях Ладожского озера на территории Ленинградской области. В этом году у нас будет открыты новые экспозиции непосредственно на территории Староладожской крепости. И этой работе, как мы с вами уже обсудили, не смогла помешать ни эпидемия, ничего. И я думаю, что уже до конца этого года мы сможем посмотреть новые выставки. Кроме того, если уже переходить к вопросам, связанных с охраной памятников, мы наконец-то забрали в собственность Ленинградской области один, к сожалению, сгоревший объект, дом купца Халязина, находящийся прямо напротив крепости. В этом году мы проведем противоаварийные работы и, разумеется, начнем параллельно разрабатывать проекты его реставрации. В 15 километрах от Старой Ладоги находится город под названием Новая Ладога. Его основал Петр I в 1704 году на левом берегу Волхова, в месте впадения реки в Ладожское озеро. Исторический центр находится на треугольном острове, образованный Волховым, Старым Петровским каналом и рукавом Петровского канала. Новая Ладога возникла не на пустом месте. В XIV-XV веках на полуострове Медведец был основан Николо-Медведский монастырь. Он стал своеобразной пограничной крепостью, его защитники не раз отражали атаки иноземцев. На берегах Ладожского озера расположены города Приозерск, Старая и Новая Ладога, Шлиссельбург Ленинградской области и Сартовала, Питкеранта, Лахтенпохье в Республике Карелия. Есть уникальная возможность познакомиться со всеми местами и даже увидеть другие жемчужины Ладожского озера. С 8 по 15 августа этого года состоится Ладога-фест – ежегодное спортивно-туристское событие, которое проходит в городах, расположенных на берегу Ладожского озера, обладающего необычайной красотой и придающее особое влияние развитию северо-запада России и Балтийского региона в целом. А мы уже несколько месяцев ведем подготовку к этому мероприятию и хотели бы рассказать вам в специальном сюжете. Здесь, в Шлиссельбурге, мы завершаем нашу трехдневную экспедицию вокруг Ладоги. Она поразила нас красотой и своими возможностями. Я уверен, что фестиваль
Ладоге Ладога-фест состоится и будет очень успешным. Ждем вас в августе. Фестиваль проводится с целью популяризации и развития спортивного туризма как важнейшего средства физического воспитания, пропаганды здорового образа жизни и активного отдыха. Программа фестиваля позволяет проводить спортивные мероприятия в самых разных видах спорта, от ориентирования и туризма до внедорожных соревнований самого высокого мирового уровня сложности. О Ладожском озере и его окрестностях слагают сотни мифов и легенд. Знаете ли вы, где находятся самые романтичные места Ладоги? А маяки? А источники, родники? Все эти прекрасные природные места, без которых совершенно невозможно представить Ладогу. Об этом и многих других секретных местах расскажет руководитель сообщества петербургских блогеров Павел Прокофьев. Друзья, путешествие вокруг Ладоги или на какие-нибудь один из их берегов вы, безусловно, найдете не одну достопримечательность, потому что здесь буквально все пропитано интересными местами. Например, вот мы прямо сейчас находимся в Пятиречье, месте, о котором мало кто знает, а тем не менее здесь находится очень красивый вот этот каменный мол с маячным знаком. Вот, а мы сейчас путешествуем вокруг Ладоги. Мы сделали аудиогиды Visit Travel, нам по пути, скачивайте, кстати, это очень удобно слушать. И путешествие по дорогам вокруг Ладоги, Мурманскому шоссе, Приозерске. Слушайте интересные места, которые вы проезжаете, заезжайте в них, потому что здесь действительно очень много всего классного. Например, те же маяки, Осиновецкий маяк, маяк в Сторожно, в монастыри. В Кнеевце сейчас открылся после реставрации чудесный монастырь. Валаам, Шхеры — это вообще любовь, там надо провести неделю. Песочные пляжи, любители с палатками наверняка знают эти пляжи, там в Видлице, в Моторном и так далее, в Кокорево. Вот, крепость Орешек, безусловно, крепость Карела. Ладога — это, конечно, не только мекка всех рыбаков, но и туристов, и любителей водного туризма, сплавов, тоже Лосева. Вот, путешествуйте. И на этой ноте мы хотели бы завершить наше первое путешествие по Ладоге. Обязательно мы вернемся сюда еще не один раз. Ведь в окрестностях Ладожского озера есть еще большое количество достопримечательностей, которые мы хотели бы вам показать. Подписывайтесь на наш канал, чтобы не пропустить наши новые сюжеты. Кстати, а в каком бы месте в следующий раз вы бы хотели побывать? Оставляйте все ваши предложения в комментариях. Мы будем рады отправиться туда вместе с вами. До новых встреч!